Так, девчонки, всем привет, всем доброго времени суток, солнышки мои. Хочу сегодня для вас подготовить небольшой такой экспресс-расклад-щитку на такую тему «Стучит, гремит, на пороге стоит». Мы смотрим какие-то основные события, которые будут происходить в вашей жизни, вы будете непосредственно их участниками, обстоятельства, люди, которые стремятся в ваше пространство. Все, что карта посчитает нужным вам рассказать, показать, я для вас прочитаю. Как всегда, мои солнышки, на канале у меня традиционно 4 позиции, 4 королевы. Загадывайте себя по знаку зодиака, по стихиям, по варианту. Девчонки, всех королев я всегда озвучиваю, кто еще не разбирается там в стихиях, то я всегда это все проговариваю в начале. Сделаю для вас в инфобоксе тайм-код, поэтому найдете себя и посмотрите непосредственно свою часть расклада. Ну что, девчонки, сроки картам не загадывала, мы смотрим просто будущее, как всегда, ближайшее будущее. Стучит, гремит, на пороге стоит, это вообще как бы, да, про события, ну, буквально неделя, 2-3, это максимум должно уже все проиграться. Так, ну что, первая открывательница расклада у меня сегодня будет королева мечей. Это девчонки стихии воздуха. Если загадывали себя по знаку зодиака, это близнецы, весы и водолей. Так, ну что, девчонки, смотрим события будущего, кто что на пороге, в каких обстоятельствах вы так или иначе будете непосредственно участвовать, что хотят вам рассказать карты. Девчонки, стучит. Это прям вот-вот на вашем пороге. Это то, что должно завтра, послезавтра, в течение недели уже проиграться. Гремит. Это то, что, скажем так, обстоятельства, которые уже формируются, но будут реализованы чуть дальше. И на пороге стоит это, соответственно, уже под конец, можно сказать, загаданных периодов, сроков. То есть это уже в самом конце случится. Так, что у вас прям, скажем так, на днях должно проиграться? Здесь какие-то новости, здесь какие-то разговоры, внезапные обстоятельства, связанные с партнерством. Не знаю, скорее всего, это личная жизнь, но может и проиграться деловое партнерство. Может, вы с кем-то там контракты какие-то заключаете, что-то, какие-то договора подписываете. Если мы говорим о личной жизни, то, в принципе, здесь какой-то нежданно-негаданно, какой-то звонок, сообщение, встреча, да, вот что-то, какие-то обстоятельства, которые вас приятно удивят. По девятке кубков, то есть вы, скажем так, реализуются какие-то ваши земные желания, то есть вы довольны всем происходящим, это как минимум, то есть есть наполненность, есть ощущение комфорта, то есть все, слава богу, то есть, да, я же говорю, личная жизнь, может быть, я же говорю, если вы по работе планируете, да, там с кем-то подписывать какие-то важные для вас соглашения, то здесь, в принципе, все тоже неожиданным образом и достаточно быстро разрешится для вас наилучшим образом. Что у вас гремит, девчонки? Некая дама, королева жезловая. Но здесь однозначно для вас соперница. Скажем так, уже на сегодняшний день формируются какие-то события, которые вот реализуются, опять-таки, да, в события будущего. Королева жезлова может быть дама огненного знака, овен, лев, стрелец, по знаку солнца, по асценденту. В частности, да, Таро Райдер Уэйта часто показывают королев жезловых как соперниц в любви, в работе, да, может быть, она просто, это ваша подруга, которая, не знаю, скажем так, ревностно к вам относится, то есть, да, она видит вас соперницу и конкурентку, да, но вот здесь, смотрите, здесь будет какой-то этап противостояния, конкурентной борьбы, здесь будет этап этот завершаться. Не знаю, то ли вы дистанцируетесь от этой женщины, то ли вы вообще прекратите как-то, я не знаю, с ней взаимодействовать, то ли она, скажем так, да, отпадет сама собой как-то из вашего пространства, исчезнет, да, больше как-то не актуально вам будет соперничать. Но здесь, опять-таки, да, что гремит, здесь прекращение какой-то конкуренции, какого-то противостояния, соперничества и борьбы. На работе, да, недоброжелатели, то есть как бы либо человек может в отпуск уйдет, да, либо вообще уволится с работы. То есть вот так вот может проиграться. Что на пороге стоит, это тут чуть дальше по срокам, да, здесь, смотрите, аккуратнее, девчонки, может быть какой-то дефицит финансов, то есть, может быть, в моменте здесь сейчас вам захочется что-то купить, вы что-то высмотрели, да, прям, знаете, прям хочу, не могу эти туфли, а тут, как бы, да, ресурсы не позволяют, либо цена слишком высокая, вот здесь может быть такой, почувствуйте какой-то дефицит. Опять-таки, да, может быть какая-то ситуация вас лично заденет, то есть, потому что здесь девятка пентаклей может говорить о любви к самой себе, о уверенности в самой себе, о своей самооценке, да, то здесь как-то, знаете, вот будете какими-то обстоятельствами, может быть, недовольны, злиться, да, вот как-то так считать какие-то планы отхода, мести, вот некие такие вот, как вам выбраться из ситуации триумфатором любой ценой. То есть, знаете, как сбор информации, я готова к любому повороту, но все, что происходит, мне не совсем приятно. Я не могу сказать, что это, девочки, прям так ужасно, нет. То есть просто вот какой-то момент, какой-то дефицит здесь у вас может проиграться. Вообще, по общему фону на события будущего у вас выходит старший аркан влюбленный.
Это может говорить нам о том, что на загаданный, опять-таки, вами период, либо просто, да, приближенное будущее, девчонки, доверяйте своей интуиции, доверяйте своим каким-то внутренним ощущениям, не бойтесь, да, вот как-то так следовать зову своему сердца. Если у вас предстоит какие-то важные решения, вам надо что-то выбирать, выбирайте сердцем буквально, то есть идите туда, куда вам хочется, встречайтесь с теми людьми, которые вам нравятся, которые действительно вас к себе располагают. Не идите, вот скажем так, да, наперекор самой себе, то есть никаких сделок с совестью, соответственно, поэтому опять-таки, влюбленный говорит о том, что здесь могут происходить какие-то значимые события, перемены в вашей личной жизни. То есть у кого-то это встреча, знакомства, важные разговоры, важные изменения. То есть вот что-то здесь такое, то, что будет играть для вас значение и в перспективе, потому что старшие арканы нам показывают картину в общем обычно. Да. Поэтому мечевой здесь, в принципе, ну, я же говорю, может быть, конечно, придется где-то в денежках себя урезать, в каких-то своих желаниях, да, может быть, там на косметических процедурах где-то сэкономите, может быть и такое, да, ну а так, в принципе, расклад неплохой. Соперницы уходят, в личной жизни что-то реализуется для вас важное, да, в принципе, как бы, да, и интуицию вы свою слушаете. Девчонки, такой расклад для вас небольшой у меня сегодня получился, ну как было, все по правде прочитала, как всегда, девчоночки, традиционно желаю, пусть расклад проиграется для вас только в позитивном ключе и только наилучшим образом. Так, а мы двигаемся дальше. Второй вариант, кто выбрал, кто загадал, здесь у нас королева пентаклей. Это дамочки земной стихии, если загадывали себя по знаку зодиака, это у нас телец, дева, козерог. Так, то же самое, девочки, смотрим для вас, да, стучит, гремит, на пороге стоит. То есть смотрим приближенное будущее. Я никогда, особенно на общей позиции, не просматриваю, да, какие-то длительные перспективы. Смотрим максимум там 3 недельки, максимум. То есть, да, вообще я колодам сегодня сроки не начитывала, просто сам по себе расклад подразумевает, что это приближенное будущее. Стучит, это значит то, что у вас на пороге прям стоит. Это вот завтра, послезавтра уже может случиться. Гремит, это то, что вот сейчас уже формируется, но обстоятельства будут реализованы чуть позже. И на пороге стоит, это, соответственно, уже под самый конец, после уже вот этих предшествующих событий, что-то у вас в жизни вашей проиграется. Просто, девчонки, подсматриваем обстоятельства, энергии, настроение, может, какие-то люди тут у вас обозначатся, да, но для вас это, тем не менее, будет иметь какое-то значение. Да, карты никогда ничего плохого, дурного не показывают. Ой, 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 ой. Так, пентакли, что у нас происходит? Сейчас буду дотягивать. Стучит. Тут, не знаю. Форс-мажор какой-то, башня. Здесь либо какая-то информация, которая вас собьет с ног, да, прозвучит, обстоятельство какое-то случится, свершится, да, что заставит вас пересмотреть полностью свои планы. Вам придется, да, вот что-то, вы планировали одно, а здесь вот башня прогремела, там, не знаю, внезапно нагрянула какая-то проверка, либо какая-то ситуация кризисная, вот форс-мажор, дома кран прорвало, да, и вам пришлось уйти с работы, вам пришлось пересмотреть все свои планы. Это, девчонки, прямо на пороге стоят. В финансовом вопросе здесь также могу сказать, что, может быть, рассчитывали на что-то, да, здесь, ну, как бы произошло по башне какое-то непредвидимое событие, да, и вам пришлось, ну, не знаю, потратить больше, чем нужно, да, отказаться от чего-то, от чего вы хотели. Вообще, это плохо для моей вопрошающей? Ну, покажите, пожалуйста, карту. Королева пентаклей. Ну, скажем так, не совсем приятно. То есть у вас были какие-то амбиции, у вас были какие-то планы, желания. Вот здесь на пороге по башне, да, что-то неожиданным образом здесь может, ну, скажем так, проиграться не совсем так, как вы ожидали. То есть есть элемент какого-то сожаления, то есть, ну, случилось и случилось. То есть, в принципе, как бы так или иначе, вам это все равно, вы потом эту тему закроете, реализуете свои желания. Ну, то есть в моменте здесь сейчас, конечно, что-то вас может потрясти и шокировать. Опять-таки, кто-то вам озвучит отрицательное какое-то решение. То есть вы подавали документы, там, я не знаю, на визу, на какие-то разрешения, то здесь самым неожиданным образом вам скажут там еще дособирать какие-то документы, либо откажут, да, по каким-то причинам вам придется что-то пересматривать, да, переделывать. Так, что еще могу вам сказать, девчонки, да? Что у вас гремит? Завершение какого-то периода ожидания. То есть сейчас уже сформируются какие-то обстоятельства, события, да, вот то, что вот неизбежно приведет к тому, что вы больше чего-то не ждете. Девочки, чего вы ждете? Может, вы ждете какого-то человека, может, вы давно в поисках какой-то для себя подходящей вакансии, да, либо хотите там пойти на курс куда-то обучаться, то есть, ну, не получалось, то есть, да, и так, и сяк. Вот заканчивается период какого-то у вашего ожидания, и это прям вот-вот. То есть, либо это уже
уже больше для вас не важно, не актуально, либо наконец-то свершится то, чего вы так долго ждали. Ну, разумеется, да, логично. То есть, опять-таки, старший аркан смерти говорит о том, что обстоятельства будут кардинально меняться. То есть, по прежнему сценарию больше не работает. То есть, оно уже какие-то, ну, не знаю, события, люди, все себя изжило. То есть, и нам надо переориентироваться на нечто новое. То есть, да, будут происходить какие-то обстоятельства, которые, ну, скажем так, выведут вас из позиции вот такого вот ждуна. Поэтому, опять-таки, да, тот же вопрос картам. Это для королевы Пентакли вообще хорошо или плохо? Потому что у вас такие карты хорошо, девочки, ой, хорошо. А здесь вопрос личной жизни однозначно. Причем давно ждете. Тут что-то ситуация прошлого. У кого-то кармические отношения, да, что-то непонятно, какие-то подвесшие ситуации, то есть долго ждали, сделали все, что могли, вот ждали, когда уже эти пентаклики созреют, и вы будете собирать свой урожай. Поэтому здесь перемены будут к лучшему, ожидания заканчиваться, радость, праздник, какая-то реализация в партнерстве, в личной жизни, мы делаем какой-то важный выбор сердца, мы доверяем своему внутреннему голосу, да, я же говорю, происходит какая-то перемена глобального порядка, тоже, девчонки, на приближенное будущее, гадаем, смотрим. И на пороге стоит, это, конечно же, что у нас там далее, да, здесь у нас, ну, будете либо вести какой-то скрытный образ жизни, да, много у вас тайн будет, не совсем будете желать делиться своими планами, амбициями, какой-то информацией с окружающей вас средой, но в любом случае вы от чего-то закрываетесь, вы где-то четко отстраиваете свои границы ради своего будущего, ради какого-то развития, то есть, да, опять-таки, вашего видения вопроса, то есть вы как вот тот упрямец за что-то держитесь, да, и никому не отдам, ни с кем не поделюсь, на компромисс ни на какой не пойду, то есть, если надо, буду стоять до последнего, вот не знаю на чем-то, может у вас кто-то денег будет просить, а вы нету денег, то есть, да, все при себе оставлю, опять-таки, помощь какой-то поддержки, либо участие, да, в каком-то процессе тоже вас будут вовлекать, а вы дистанцируетесь, вам неинтересно, вы не хотите, вы заняты какими-то другими важными для себя глобальными процессами, то есть и отвлекаться от них как-то не захотите. Ну, тоже, ну, здесь, в принципе, ничего плохого такого, но как-то вижу, что вы более как-то, знаете, от окружения как-то держите дистанцию. Ну, не знаю, тут тоже что-то будет такое происходить в вашей жизни. На работе, опять-таки, может, кому-то предложат повышение, там, я не знаю, какой-то, ну, не знаю, новую должность, да, там пойти на повышение квалификации, то есть, да, чему-то обучиться, а вы не хотите, то есть вам нравится, как было, ну, то есть вот так вот. И общая энергетика все-таки расклада, да, вашего на сегодняшний день, паш мечей, много будете думать. Ну, смотрите, 2-3 недели что-то прям, конечно, поселится в вашей голове, какая-то идея, не знаю, какая-то ситуация, мысли, как вороны в голове, то есть так или иначе будете к какому-то процессу возвращаться, что-то планировать, что-то анализировать, что-то обдумывать, прям, знаете, как бы, как я люблю говорить, да, ситуацию разложите до мелочей, до молекул, то есть для того, чтобы вот как-то так что-то понять, что-то осознать и прийти к каким-то важным для себя решениям, да, и выводам. В принципе, девчонки, несмотря на то, что такие вот, да, повыходили местами страшные арканы, в принципе, расклад неплохой, все у вас будет замечательно. И хочу акцентировать внимание, здесь будут какие-то долгожданные изменения в вопросах личной жизни. Пусть проиграется, девочки, для вас только наилучшим образом этот расклад, только в позитивном ключе. Я же говорю, пусть будет это все для вас во благо. Так, ну что, красивые мои, двигаемся дальше. Третий вариант, кто выбрал, кто загадал, здесь у нас королева жезлов. Девчонки огненной стихии, если загадывали себя, смотрите по знаку зодиака, это у нас Овен, Лев и Стрелец. Так, то же самое, девчонки, кто не смотрит вступление, рассказываю. Мы сегодня делаем небольшой расклад, щитку, да, на события будущего. Стучит, гремит, на пороге стоит. Я сроки колодам не загадывала. У каждого проиграется по-разному. У кого-то за неделю, у кого-то за 3. Но не более, девчонки, не более 3 недель. То есть стучит это то, что прям завтра, послезавтра уже может случиться с вами. Гремит это то, что сейчас уже обстоятельства какие-то формируются, но они будут реализованы чуть позже. И на пороге стоит, это, понятное дело, то, что уже как бы под конец, да, определенного периода это может свершиться. Но опять-таки это ближайшее будущее, это какие-то события, это обстоятельства, энергии, да, люди какие-то в вашем пространстве. Вот непосредственно, что будет касаться вас и что хотят вам рассказать карты. Ну что, поехали. Стучит, гремит и на пороге стоит. Так, ну тут прям выбор какой-то просится у меня. Ну что, жезловые, прям вот-вот, да, здесь у нас
какой-то шанс. Туз пентаклей. Кому-то прилетит сумма денег. Может, зарплату получите. Ну, вы, в принципе, об этом думаете. Может, кто-то ждет какого-то важного разговора, важной для себя возможности. Прилетит, получится, да. Но здесь как бы старайтесь сохранять спокойствие, баланс. То есть, да, я доверяю Вселенной. То есть, как бы какие-то планы у вас могут реализоваться. Также, может быть, кому-то подарок подарят, да, и вы знали, что, в принципе, вы ожидали, что вам что-то подарят. И здесь, в принципе, это случится, свершится. Кто-то может на работу трудоустроиться, то есть вы планировали, возможно, там проходили стажировку, либо долгий период искали эту вакансию, то есть здесь есть все шансы это реализовать. То есть туз пентаклей это всегда единица начала чего-то значимого, важного, конкретного, материального. Это то, что вот как бы в принципе вы будете реальные какие-то результаты иметь в своих руках. Тоже у кого-то важный разговор состоится, девчонки. Долго зрели, долго думали, и наконец-то решитесь. Может быть, даже будете вы инициатором этого какого-то действия, предложения, разговора. Так, ну в любом случае это неплохо. Туз пентаклей это всегда хорошо, поэтому так или иначе все закончится для вас хэппи-эндом. Так, что у вас гремит? То есть сейчас обстоятельства формируются, но будут реализованы слегка чуть позже. Тут, девочки, башня. Тут будет завершение чего-то. Здесь однозначно еще и старший аркан мир, и однозначно вы откуда-то уходите, вы меняете фокус, вы переключаете, да, свое внимание, вектор, направление. То есть, да, не совсем приятные какие-то обстоятельства. Возможно, да, здесь придется что-то пересмотреть через какой-то кризис, форс-мажор, вас что-то шокирует, потрясет, да. Внешние факторы будут на вас очень сильно воздействовать, что вам ничего не останется, кроме как двинуться в какую-то новую сторону. А там, смотрите, личная жизнь, да, там решили, поругались, решили расстаться, отдалиться, то есть, да, завершить какой-то прежний этап ваших взаимоотношений. Кто-то уходит с работы нелюбимой, да, либо там, скажем так, ну, особенно девчонки, да, кто с Украины, да, война, это и есть аркан, башня, то есть этому аркану покровительствует сам Марс, поэтому здесь, может быть, да, какие-то внешние факторы вас заставляют куда-то отправляться в какой-то путь, дорогу, возможно, даже длительное путешествие. Ну, может быть, да, неожиданно. Но здесь неожиданно что-то вам придется переиграть какие-то планы, свои идеи и завершить какие-то процессы. Ну, не обязательно, может быть, скажем так, какой-то человек уезжает, да, вот ваша близкая подруга там приняла решение внезапно куда-то там уехать, отдыхать, а вы не ожидали, то есть вы на нее как-то планы какие-то строили, да, она вас ошарашила этой новостью, то есть, ну, вы понимаете, что, в принципе, ничего поделать не можете, вам, скажем так, надо тогда концентрировать свое внимание на чем-то другом. Ну, это если говорить о просто каких-то событиях, как может проиграться. Так, ну что, и на пороге стоит. Здесь, конечно, ну, выходит для вас, ну, какие могу сказать, сейчас я буду уточнять, потому что здесь двоякая такая комбинация, триплет вышел. В вопросах финансов, в вопросах вашей самореализации, то есть там, где вы себя транслируете, там, где вы, ну, я не знаю, как-то так реализуете свой потенциал, не знаю, может, там, ну, работа, да, здесь, конечно, могут навалить на вас каких-то обязательств, работ побольше, то есть, да, может, кто-то уйдет в отпуск, вам перекинет часть своих дел, то есть вам придется теперь, ну, тащить на себе эту десятку жезлов, то есть, да, как бы, а вам нелегко, вам это не совсем как бы, да, нравится, но, в принципе, ситуацию контролировать будете. Опять-таки, да, здесь может проиграться у кого-то мужчина, который так или иначе обозначится в вашем пространстве, ну, как с какой-то манипуляцией, да, с каким-то давлением на вас. То есть вы прекрасны, да, вы интересны, вы независимы, а тут кто-то будет пытаться вас прогнуть под себя, в принципе, да, и вам это не совсем приятно, вам, возможно, тяжело будет с ним разговаривать, тяжело прийти к какому-то общему знаменателю, найти какой-то компромисс, да, ну, в общем, поэтому здесь может и такое проиграться. Опять-таки, вы можете тоже кем-то манипулировать, но могу вам сразу сказать, сами себе хлопот, скажем так, на одно место найдете, то есть тяжело будет вам, скажем так, контролировать ситуацию до конца. И вообще общая энергетика, конечно, данного расклада вашего на сегодня, это вот на приближенный период, да, грубо говоря, 3 недельки, если так обозначить сроки наши. Выбор, двойственность. Здесь будете, скажем так, стоять как на распутье. Какой дорога двигаться дальше? С кем остаться? Да, кого взять, с кем остаться, да, кого оставить за своей спиной, то есть, да, может быть выбор, вам кто-то что-то предложит, и вы будете принимать какое-то важное для себя решение, то есть опираясь на какой-то опыт прошлого, поэтому, ну, не знаю, кто-то может будет выбирать среди двух партнеров, там, или еще уехать, не уехать, устроиться на работу, не устроиться, то есть, да, вот что-то проявить, где-то инициативу не проявить, то есть какая-то двойственность и какой-то выбор с вашей стороны вполне может, скажем так, иметь место быть.
Сразу, девчонки, хочу предупредить, на работе остерегайтесь каких-то конфликтных ситуаций, то есть и сами не провоцируйте какие-то конфликтные разбирательства, то есть и не вовлекайтесь в те ситуации, в которых вас пытаются вовлечь, то есть, да, особенно эмоциональные такие вот, потому что будут последствия какие-то не совсем для вас благоприятные, то есть как бы эмоционально не реагируйте, особенно если вас кто-то провоцирует, то есть дистанцируйтесь, потому что сами можете загнать себя в угол, то есть и потом по этому поводу переживать. Но это тоже как предупреждение, решила для вас немножко дотянуть. Мы для того и смотрим, чтобы где-то потом себе соломки подстелить. Ну, девчонки, как было? Как было, карты для вас я прочитала. Так или иначе, пусть расклад для вас отыграется только наилучшим образом, только в позитивном ключе. Девчоночки, берегите себя. Так, свечка убежала. Ну, пусть убегает. Так, а я двигаюсь дальше. Смотрю последнюю королеву на сегодняшний день. 4-й вариант. Кто выбрал, кто загадал. Здесь у нас королева кубков. Это девчонки стихии воды. Если загадывали себя по знаку зодиака, рыба, рак, скорпион. То же самое, девочки, смотрим на приближенное будущее. То есть максимум это 3 недели, хотя сроки колодам я сегодня не начитывала. Мы гадаем сам по себе расклад, да, в принципе, гарантирует, да, ближайшее будущее. Это у нас стучит, гремит, на пороге стоит. Стучит — это то, что произойдет вот буквально, да, со дня на день, завтра, послезавтра уже может проиграться. Гремит — это то, что сейчас формируются какие-то обстоятельства, события, которые будут реализованы просто чуть позже. И на пороге — это, соответственно, уже, ну, скажем так, туда чуть дальше. Так, события, люди, энергии, все, что хотят вам рассказать карты, все, что посчитают нужным, я для вас просто читаю. Так, девчоночки, стучит. Ух ты, у нас тут мужчинка. Гремит. И на пороге стоит. Ух ты, девчонки, самый лучший расклад, кубковый. Пусть проиграется наилучшим образом, это я вам сразу могу сказать. Это хоть и общая позиция, но все равно. Сразу хочу вам сказать про общую энергетику данного расклада. Туз мечей. Что-то конкретно прояснится. Наконец-то будут расставлены какие-то точки над «и». Ситуация какая-то, да, ну, не знаю, конкретизируется, разделится на до и после. Наконец-то какие-то решения будут озвучены. Вы что-то лишнее отсечете, да, вот как-то здорово. То есть это энергия, когда мне все ясно, понятно, никаких вопросов больше нет, все, двигаемся вперед, цели все поставлены. Как мы эти цели будем достигать, нам тоже вот в принципе понятно. Хороший расклад. Так, стучит, прям, скажем так, сегодня, завтра, послезавтра некий король жезлов. Это яркий, инициативный, сексуальный, харизматичный мужчина огненного знака. Возможно, как на общую позицию, может проиграться Овен, Лев, Стрелец по знаку Солнца, по асценденту. Пересечение с ним возможно в доме казенном, не знаю, может вы там работаете вместе, да, либо вы пойдете в какую-то организацию, да, социальное какое-то такое место, да, и там встретитесь, опять-таки, да, кто-то в тренажерном зале, в поликлинике. Ну, в любом случае, здесь какое-то пересечение с неким королем жезловым. Обычно этот мужчина указывает на то, что мужчина проявляет инициативу, какое-то действие в вашу сторону. Еще и рядом сила, здесь страсть, здесь увлеченность, здесь может быть такое вот, ну, скажем так, резкое знакомство состояться, то есть, да, там взглядами встретились и искры пронеслись. Ну, кто-то знает этого человека, кто-то нет, пока вам сказать не могу. Ну, в любом случае, да, может кто-то там визуализировал, притягивал определенного партнера, девочки, здесь притянется, то есть, опять-таки, да, где-то пересечетесь, где-то увидитесь. Так, далее. Гремит, да, это у нас, смотрите, гремит у нас какое-то начало, перезагрузка каких-то обстоятельств прошлого. Знаете, у нас еще там ретро-мерк скоро будет, да, в директное движение разворачиваться, поэтому, в принципе, наконец-то, да, ситуация какого-то прошлого будет иметь, ну, не знаю, какое-то новое начало, новое действие, новую энергию. Наконец-то будет какая-то договоренность, согласованность и равноценность. Смотрите, это может быть работа, да, вот как бы вроде бы прежняя работа, но новый какой-то проект, да, и мы в коллективе работаем, нас, в принципе, все устраивает, да, условия, работа и то, что мы за нее получим. В личной жизни, да, какая-то ситуация не прояснялась, здесь как бы состоится, может быть, какое-то действие, разговор, да, у нас заново там разгорится страсть, чувство, эмоции, то есть и мы к чему-то договоримся, мы что-то важное обсудим с этим человеком, с партнером, да, нашим. У кого-то, у кого есть детки, да, девчонки, здесь может быть детский вопрос обозначиться, то есть, да, требуется энергия, требуется ресурс, может быть, потратиться на детей, там, я не знаю, сходить с ними куда-то, да, вот какая-то вот ситуация, которая тоже потребует вашего участия. Ну, опять-таки, да, это кому интересен и актуален детский вопрос. И, конечно же, туда дальше, девчонки, на пороге стоит, ну, тут, скажем так, какой-то рост развития, опять-таки, духовность, близость, да, ситуация некого прогресса в вопросах
чувств, любви, да, не знаю, ситуаций, каких-то важных для вас процессов, на которые вы эмоционально реагируете. Вот здесь, скажем так, что-то будет происходить значимое, да, то, что дает толчок, дает рост, прирост вообще. И здесь самое главное, да, следовать своему сердцу. То есть если требуется от вас какое-то решение, понятное дело, делаем выбор сердцем, доверяем своему внутреннему голосу, да, наперекор себе, своей совести не идем. Опять-таки, кто-то, возможно, в вашу сторону сделает выбор. То есть, да, ситуация так будет формироваться, что вообще этот выбор нарисуется, да, ну, допустим, вы там в отношениях, а тут еще кто-то есть, да, и вам надо, у вас там любовь случилась внезапно, да, и вам надо теперь делать выбор. Но что-то в любом случае, девчонки, это позитивно, это хорошее, это то, что, я не знаю, вас порадует, в любом случае равнодушно вас точно это не оставит. Так, про общую энергетику я сказала, туз мечей, я же говорю, что-то, ну, такое вот ясно, понятно, что дальше, да, вот как бы что-то в вашей жизни такое вот прояснится, может быть, обозначится, да, и как-то так прошлое отойдет назад, да, вот как бы там туда на задний фон и больше не актуальным будет, ну, что-то такое, я же говорю, разрешится. Нет, тут хорошо, девчонки. Тут тоже много коммуникаций, много общения, много каких-то созвонов, не знаю, разговоров, ну, которые приведут, опять-таки, к равноценности, к договоренности. Некоторые из них будут для вас, ну, как бы неожиданностью, то есть, да, это как внезапно, как ветром надуло. Но, тем не менее, перемены значимы. И вообще вот этот вот период, на который мы смотрим, на приближенное будущее, тоже для вас может вполне быть значимым. То есть происходят какие-то изменения, которые будут иметь для вас значение впоследствии и на более длительные сроки. Так, ну что, кубковый, такой расклад получился. Девчоночки, как было, все для вас по правде прочитала. Так или иначе, пусть расклад для вас проиграется только в позитиве, только, вот скажем так, наилучшим образом, вам во благо. Все, благодарю вас за ваше внимание. Желаю вам удачи. А у меня, девчоночки, на сегодня все. Всех вас люблю, целую. До следующих раскладов. Берегите себя.